Фигляру знаем цену, кричим охотно бис. Пред вами принц арены. При чем тут мистер Икс? Мне непонятно, в чем секрет, зачем подарен мне портрет. Господин директор, объясните всем этой даме, в чем тут секрет. Принца мы пленили с ним, вы решили судьбу свою связать навек. Но ведь принц и мистер Икс один и тот же человек. Какой позор, какой скандал, но кто же это ожидал? Ну, верно, вы сошли с ума! Все это выдумка моя, а этот принц простой циркач. Он ловко мне здесь помогал. Пикантную шутку и вас наказать, принцессою цирка назвать. Кто сейчас сказал? Месяц тому назад. Да. Так вот, тот вечер этот таинственный мистер Икс принял мое предложение и явился под именем принца Клари. Это был первый акт комедии. Сейчас перед вами будет разыгран акт второй. Неужели это правда, что ровно месяц назад вы приняли предложение, князь? Да. И все это время вы лгали мне? Да, я лгал вам. Но прошу вас, выслушайте меня. Вы все сказали. Вот ваше кольцо. Мне, увы, не найдешь. О, верьте мне, любовь моя, ни шутка, ни ложь. Я вас люблю, о, счастье луч блеснул и погас. И должен я с мечтой моей проститься сейчас. Сорвался трюк, успеха нет, не место вам тут. Ступайте в цирк, вот мой совет, давно вас там ждут. Люблю тебя, уйду любя, любя все сильней. Любовь права, никто не властен над ней. Графиня, но это еще не все. Вам знаком этот конверт? Да, вы предлагали мне эти деньги. И получите его за свою работу, как мы договорились. Но не спеть. А теперь займите свое место на арене. Алле, на арене, алле, хоп, алле, хоп. Шут. Да, вы правы. Да, мое место на арене. Пусть я шут для вельмож, так что же? Вас порой горький смех тревожит. И любовь, и мечта у меня отнята. Так узнать.
помните скачки? Скачки? Да, да, скачки. Всегда казалось, что я знала вас, ваши руки, ваши глаза. Вы племянник моего мужа. Молодой граф Пальск. Потомок знатного рода. Да. А теперь прощайте. Знатен, богат я был, в мире блестящим жил, светскую маску я носил. Дерзок я был и смел, бросил я, что имел, маску бояться я надел. Маску теперь я снял, просто с собою стал, счастье навеки потерял. Опыт не будет прок, маска на вечный срок, вот мой удел и тяжкий рок. Если я без маски, мне никто не рад. Если любят сказки, дальше маскарад. Что им правда жизни, страсти и мечты? Всем понятней маски грубые черты. Без маски, дорогой. Только в нашем цирке.